Я вас прошу написать заявление о том, чтобы вы ознакомились с ИЗРЮТАМАМ. Если вы хотите сфокусоваться в засобе фиксации, которую я вас предупредила прежде, чем в этом случае читать, вы должны написать ходатайство. Пишите заявление. А теперь объясните, на основании чего вы, во-первых, меня снимаете, а во-вторых, с какого перепуга вы здесь мне рассказываете про какое-то ознакомление с материалами дела? Я к вам пришел ознакомливаться. Предоставьте мне материал для ознакомления. Тома, пожалуйста, с вот этими четырьмя томами да, это четыре тома, с которыми вы частично ознакомились. Вот вы написали заявление, что придете в 17.00. Вы пришли, пожалуйста, ознакомьтесь. Хорошо, я буду ознакомливаться. И когда я ознакомлюсь, я обязательно напишу вам расписку. А сейчас я пришел вам сказать о том, что у меня нет времени. Пишите заявление, что у вас нет времени, когда вы придете рядом. Зачем? У меня есть эта видеозапись, я ее предоставлю в прокуратуру, УВБ и всем другим компетентным. Пожалуйста, предоставьте. Это ваше Далее. право. Далее. Пишите заявление, когда вы придете. Я вас вызвала повесткой. Вот Далее, сейчас по поводу получить. того, что вы какую-то повестку мне пытались сунуть Вот сейчас, Рассказывайте. Вы Повестку вы сейчас вручаете. Я вам вручаю повестку. Почему повестка не заверена? Сам помру да. Хорошо, я вас сейчас вызываю на одиннадцатое под видеофиксацию. На 11, 11 чего вы меня вызывается. -го Пока на я официально не получу от вас по почте, либо иным другим способом, заверенную, в законном порядке повестку я никуда приходить не буду. Угу. Потому что вы получаете зарплату из бюджета. Которые я наполняю своими налогами. Вы же не трудоустроен. Какие налоги вы платите? А с чего вы взяли, что я не трудоустроен? Ну, согласно показаниям, вам сказали. Вы говорили. Когда? Давали показания в качестве потерпевшего. Когда? Я Нет. вам давал показания Но в качестве потерпевшего. Помню, как ответ, это? Вы с вы вы не помните? Ну, По же... какому ну, делу говорите? Когда вы давали ну, показания? Он, вам предоставлял для ознакомления. По какому делу и когда? Я предоставила вам материалы для ознакомления. По какому делу и когда? Пожалуйста, на там указано дата, число, когда я вас запрашивала. Когда именно вы меня допрашивали? помнить, что это на языке. А я вам скажу, когда вы меня допрашивали. Вы меня допрашивали ровно год назад. Ровно год? назад? Ну, не ровно, где-то в этом же области. Uh -huh. Так вот, за год назад, вернее, за год, я мог, конечно, и трудоустроиться. Это да. Что вы еще скажете? Все, я то, что я вас вызывала на один, на десятый, извиняюсь, на одиннадцатое, десятое, две тысячи четырнадцатое, на одиннадцать ноль ноль. Для дачи показаний в качестве потерпевшего. Я вам еще раз поясняю, пока мест не будет на этой бумажке стоять печать раздела. Вы можете меня вызывать куда угодно, хоть сегодня на ужин, хоть завтра на кофе. Не без разницы. В законном порядке вы мне предоставите повестку. Заверенную штампом РУВД. Я надеюсь, вы, не будете. вы, надеюсь, меня услышали. То я вам вы еще раз сказал, как только вы меня в законном порядке уведомите, вот тогда я к вам в законном порядке и приду. Самодеятельностью будете заниматься дома. Я достаточно ясно выражаюсь? Вы будете сейчас? Я достаточно ясно выражаюсь? У вы вас вот все осталось, у вот вас все осталось записано на видео телефоне, который вы снимаете в своем кабинете. И в кабинете а э, Натальи Лесняк, или кого там, не знаю. Все, Валерий Вячеславович, вашу позицию я запомнил и понял. Всего доброго. Моя работы называется кафе Поправка. Каждый день в 22 вечера с сезатором появляются